Ну, вначале мне не пошло, сыграли на сане у копца, у него полетел. Зачем мне брать свою инициативу, если у меня не идет? Мы нашли игрока, который попадает, и в первой половине как бы вел он нас, во второй половине уже пошло у меня, у Шаламова. Как бы. играли на игрока, у которого летел бросок, и ничего не придумывали лишнего. Вот если сравнить ауру в зале в и ауру Николаевского, сегодня вот уже, кстати, все это, наверное, питали в себя. Вот как? Может, не совсем этичный вопрос? Николаев? Ну да, как-то некорректный вопрос, я считаю. Как бы и здесь хорошие фанаты, и в Черкассах прекрасные фанаты, всегда поддерживают. Мы сейчас начали не очень хорошо чемпионат, но тем не менее после игры они все остаются, все поддерживают нас, как бы никто не уходит раньше времени. Мне нравится такое отношение к команде вопрос вам. Какие, какие, задачи поставлены у вас этот сезон? Мы знаем, что ваш президент всегда был человеком самых высоких целей. Форму, чтобы показывать, показывать лучшую силу. Ну, я здесь травмировался на первой игре с Кривым Рогом, и поэтому я не играл ни на Винетте, ни с Николаем здесь. Ну, сейчас хожу в форму, в принципе, считаю, что уже почти ее набрал, но немного еще тяжело, как бы, функционально. Желаю вам успехов. Спасибо. Спасибо. Какие козыри и какие ключи вы приберегали на сегодняшний день? Во-первых, на опыт не надеялись, потому что не скажу, что наша команда опытней. Вот. Честно сказать, надеялся на преимущество в трехсекундной зоне в лице Стаса Завадского. Вот, к сожалению, это и вот его, скажем так, не очень выразительная игра в первой четверти. И немножко выбила нас из колеи. Да? Хорошо, что Андрей Шаламов сегодня очень здорово вошел в игру и как бы закрыл эту опцию. Вот, а надеяться на трех очков или еще на что-то, это, это было бы глупо. Это такое дело, бросок может пойти, может не пойти. Он сегодня забили с хорошим процентом. Вот. В, принципе, в принципе, пришлось по ходу игры менять некоторые моменты, менять акценты игры. Хорошо, что выиграли. Ну вот тот поворот в игре, который случился в, в, уже во втором периоде, начался, скажем так, этот поворот э, с подачи или с легкой руки копца. Вот эти трюники, которые мы пошли, это, так сказать, было разыграно или же его инициатива? Нет, ну это были игровые ситуации, в которых выводили его, да где-то где-то он взял на себя, где-то Саня взял на себя Сизов. Все, сегодня, в принципе, я, я доволен принятием решения, э, решений, ну, на, не знаю, 80% времени и практически всех игроков. Сегодня вовремя правильно принимали решение, где атаковать, где идти в проход. Да, были ошибки, были какие-то э, более выразительные отрезки игры, менее выразительные отрезки игры, но сказать, что э, Саня, давай, бери, бросай, вот ты сейчас должен выйти. Нет, каждый из этих игроков может стать лидером в отдельной игре у нас довольно ровный состав ровная команда ну, это что касается э, нападения а вот в защите, против э, каких игроков Николая вы выставляли скажем персональных Пекунов, что и как они кто из них как справился со своей задачей ну во-первых э, нам нужно было выключить Тонченко из игры выключить Шестуху из игры считаем что это два основополагающих игрока все уже остальные слишком зависят от них вот, в первой четверти это не удавалось. Почему? Потому что мы не могли забить мяч в кольцо, и мы постоянно, нам приходилось останавливать быстрые прорывы. И там уже кто брал, тот брал, да, то есть по, по ситуации. Когда мы наладили свое нападение, когда начали забивать, и мы смогли строить тот принцип защиты, который мы готовили к Николаеву, я думаю, что это дало свои результаты. И... За Тонченко отвечали несколько игроков, в том числе Сизов, Артамонов, Воевода, точно так же, как за Шестуху. В принципе, вся, вся наша задняя линия, у них была четкая задача, как играть с Тонченко, как играть с Шестуху. Александр, одно для вас зал, в принципе, где вы... В том году мы приняли решение, как бы у нас планы, скажем так, не, не на один сезон, планы на 3-4 сезона вперед. Да, мы вот еще этот год. Конечно, мы будем стараться завоевать как можно более высокое место. Да, плов тут солдат, который не мечтает стать генералом. И я как тренер тоже не исключение. Я, я, хочу выиграть этот чемпионат. И все, что от меня будет зависеть, уверены игроки, все, что от них будет зависеть, тоже сделать для того, чтобы выиграть в этом чемпионате. И мы, попробовав свои силы с лидерами чемпионата, я считаю, что Южный, Кривой Рог, это будут одни из лидеров чемпионата. Мы, мы знаем, что мы можем выигрывать эти команды, и мы постараемся это в этом сезоне доказать. Да? Вот. Но есть еще второй, скажем так, вторая часть плана этого четырехлетнего, это все-таки мы хотим добиться того, чтобы не менялся каждый год состав на практически там 90-100 процентов, чтобы мы разыграли все-таки нашу молодежь. Вот я уже говорил на одной из пресс-конференций, сейчас игроков, в том числе Александра, мы подписали на два года. То есть мы, мы смотрим немножко вперед, на перспективу в будущее. Вот такие два плана. Хотим, хотим выиграть чемпионат и разыграть молодежь. Мы не увидели тебя еще в товарищеском матче, в сентябре, когда здесь играли черкасские матчи. Вот насколько неожиданно свалился, что ты почти в той же роли выступаешь, как и во втором составе, который играет вышел. На тренировках мы каждый раз играем против Владислава Тонченко в разных командах, приходится с ним бороться, стараться играть на равных, где-то не уступать. Ну что здесь выпало мне такая же роль, мне надо было просто делать то же самое, что делал на тренировке, не переживать, бороться. В общем, так. Тогда такой вопрос: твоя специализация вот, в команде «Эриксим» не только разыгрывать, но ты еще и больше всех забивал. А здесь у тебя бросок как-то не сложился. Вот. То ли ты позицию не выбираешь, то ли соперники слишком уж, серьезно тебе препятствуют? Ну, в команде «Эксим» я стараюсь в первую очередь партнерам дать забить. Если у них не получается, уже беру на себя. Здесь же моя опция от защищаться, организовать нападение команды, помочь им. То есть ну, у нас есть игроки, которые, которые должны забивать. Я как бы поддерживаю их, создать им возможность, чтобы они могли забить. И главная, главная цель моя – это защита, агрессивная защита. Не дать тому же Сизову или Артамонову организовать нападение, где-то чуть выше встретить. Как, на твой взгляд, что случилось у твоих партнеров во втором периоде, что они упустили инициативу? Разбирали, очень хорошо разбирали игру, готовились к каждому игроку, очень много разговаривали про фамилию Кобец, знали, что он бросает, бросает сразу, не думает. Как бы ему много доверяет тренер, он много себе позволяет, он забивает эти мячи, разобрали его. Коби Саша вышел и сразу забил три трехочковых подряд. Тем, тем самым 10 очков, которые у нас были преимущества, мы упустили. После этого игра уже была, грубо говоря, равная. Надо было вторую половину начинать сначала. Тренер нам дал указания. Мы разобрали игру, против, как мы должны играть против пик-н-ролла, против того же копца, но не выполнили его тем самым провалились, сбили нам 2-3-4 очка, уже стало 10, и черкасы дальше не давали просто подобраться к ним поближе. На объективности ради надо сказать, что черкасы, конечно, состав посильнее, чем у нас. Но в любом случае, вот сразу подряд три, три вот один забросил. Было понятно, наверное, может быть, персональную опеку принять к нему тренер выпустил игрока, который должен был персонально опекать Кобца, идти в спину за ним после каждого заслона, но где-то замешкался в на одном заслоне. Кобец сразу забил три, вторую, третью уже забил, как бы, я не знаю, на горячей руке, наверное, и все. Потом четвертую еще забил, третью четверти, четыре, четыре у парня было. И так за он вышел, славы запасных, 22 очка забил. Сильно усилил игру как вы, вы Богдана последняя неделя не заладилась, как бы у них был переезд с квартиры на квартиру, там в той квартире, в которой они ранее проживали, она холодная была, поэтому клуб искал другую квартиру, он больше был занят поиском своей квартиры будущей, чем на тренировках много ошибок было, неуверенные броски. Просто побоялся его выпустить, потому что в такой игре очень сложно. А любая ошибка может очень сильно откинуть назад. Кстати, вот э, вчера вы все говорили, что многовато вот, э, молодежи, вот, а опытных как раз не хватает. И э, шестухи как на грех сегодня что-то непонятно получилось или ничего не получилось. В чем тут дело? То ли против него соперники так приноровились играть, то ли у него какой-то У Александра явно не заладилась игра в нападении. Сегодня он не поддержал очками. И в целом у команды была проблема. Началась она с начала второй четверти. Появилась какая-то неуверенность в действиях. Каждый боялся на себя взять инициативу как бы у нас в команде не нашлось такого человека, который уверенно мог бы потянуть за собой команду. В результате свои очки не набрали, соперник почувствовал уверенность и уже сложно их было остановить. В защите мы уже перестали справляться только потому, что дали почувствовать уверенность сопернику. И знаете, было заметно, особенно на второй половине игры, что наши ребята, они когда... Я в первую очередь, к сожалению, присутствовал, и не присутствовал, я не был. Но когда результат был очень хороший, я еще думал, ну, наверное, сегодня могут выиграть. Но когда уже вторая половина уже понятно, уже те догнали. Ну, видно, что наши ребята, подходя к... даже быстрые у них, типа, прорывы, но они, подходя к, к... не было командной игры. Как раз об этом я и говорил, что у нас зародилась неуверенность в собственных силах, каждый боялся на себя взять инициативу, индивидуально сыграть на себя, потащить за собой. То есть не обыграть, не с поля открыться, выполнить бросок. Каждый боялся. Плюс нужные моменты, ответственные моменты. Да, мы проиграли подбор. Было несколько атак таких у соперников, когда они по два, по три раза выигрывали щиты и имели атаки второго шанса. за счет этого мы и проиграли. То есть работы хватит еще? Работы на весь сезон хватит. Конечно. Ну вот вы попали на две сильных команды, химик в первых трех турах, да? То есть, может быть, это, ребят, как раз наоборот, будет, будет такая мотивация и стимул к тому, что с этими командами можно играть, тем более сегодня, первую половину отыграли же хорошо. Выиграли 43-42 первую половину. У нас, Первый хороший... вообще же порвали, так скажу. У нас хороший стимул был и на Южной, и на Черкасские мапы. Мы с ними хорошие игры сыграли в предсезонке. Южному проиграли 10 очков всего. Мы видели, что можно с ними бороться. Но опять же, начало игры с Южным мы провалили. И опять же зародилась в команде неуверенность. Черкасы тоже. Мы с ними сыграли, дома выиграли. На выезде с дороги провалили начало. Третьей четверти достали, когда мы участвовали на турнире, на турнире Венета. Но опять же с дороги концовка четвертая четверть была провалена. Но Знали, что можно с ними играть. Можно играть на равных, можно обыгрывать. Игра показала, что сегодня, на сегодняшний момент они оказались сильнее. Хотя старт был за нами. Не хватило опытного игрока, который мог бы взять на себя игру. Сергей, а как будете бороться с этим? Как воспитывать уверенность? Внушать уверенность игрокам будем. По-другому не получится каждый из них может и обыграть, и забить трехочковый. Надо просто быть уверенным в себе. Ну, уже состав укомплектован полностью? Или еще будут какие-то поиски? На сегодняшний день у нас 11 игроков. Поэтому всегда остается возможность доукомплектоваться. Все зависит от материальных возможностей. На сегодняшний день у нас такой возможности нету. Спасибо. Пожалуйста.